это не миф, не легенда и не теория из интернета. В архиве музея в Филадельфии лежит глиняная табличка возрастом более 4000 лет, и если ее перевод верен, шумеры знали о Марсе слишком много, намного больше, чем должны были. Но самое страшное даже не это. Табличка описывает не просто другую планету. Она описывает город, настоящий город, со строениями, населением и туннелем, который соединял Марс с Землей. И этот документ десятилетиями никто не хотел публиковать полностью. Большинство посетителей проходят мимо нее, даже не замечая. Небольшой кусок обожженной глины. Номер в каталоге CBS 1529. Закрытая исследовательская коллекция Пенского музея. Но именно эта табличка стала одной из самых странных находок во всей истории шумерских текстов, потому что она ломает границу между древним миром и чем-то совершенно невозможным. И проблема в том, что это не выглядит как мифология. Текст написан сухим, почти техническим языком, без поэзии, без религиозных образов, без мистики. Когда шумеры рассказывали легенды, они писали иначе. Здесь же используется та же терминология, которой в других табличках описывали дороги, каналы, здания и административные объекты. Как будто автор документа не рассказывал сказку, а фиксировал инфраструктуру. И именно это испугало исследователей. Табличку нашли еще в XIX веке во время раскопок Ниппура, одного из важнейших центров шумерской цивилизации. Храмовые архивы Ниппура содержали тысячи документов, хозяйственные записи, законы, религиозные тексты. Но CBS 1529 сразу выбивалась из общего массива. Ее правая часть была повреждена, а терминология внутри не совпадала с привычными космологическими текстами. Поэтому табличку просто убрали в архив. На десятилетия. И это уже странно, потому что среди десятков тысяч найденных табличек именно это почти не изучалось официально. Ее не выставляли как сенсацию, не публиковали полный перевод, не обсуждали широко в академической среде. Она просто лежала в архиве. И чем глубже исследователи заходили в текст, тем осторожнее становились формулировки. Но настоящая проблема началась в 1960-х, когда к табличке получил доступ один из самых известных шумерологов XX века – доктор Сэмюэль Ноа Крамер, человек, которого до сих пор считают легендой ассириологии. Именно он переводил многие ключевые шумерские тексты. Именно его работы сформировали современное понимание шумерской культуры. И сначала все выглядело нормально. Первая часть таблички описывает небесное тело под названием Ламу – красноватая планета, появляющаяся циклически на ночном небе, движущаяся относительно звезд определенным образом. Когда астрономы позже сопоставили описание, оказалось, что характеристики совпадают с Марсом. Но это еще не сенсация. Шумеры действительно наблюдали Марс. Они знали о его существовании, вели астрономические записи. Здесь нет ничего невозможного. Но потом Крамер дошел до второй половины текста, и именно там все развалилось. Потому что табличка внезапно перестает быть астрономическим документом. Она начинает описывать сооружения, планировку, комплекс построек, центральную башню, жилые секции, подземные уровни, транспортную систему на Марсе. Крамер оставил в архивных заметках фразу, которая позже вызовет огромное количество споров. Он написал, что терминология текста слишком техническая, чтобы интерпретировать ее как чистую религиозную метафору. После этого перевод был остановлен, и это одна из самых странных деталей всей истории. Человек, посвятивший жизнь переводу шумерских текстов, внезапно прекращает работу именно над этим документом. Он публикует первую часть, но вторую нет, никогда, хотя продолжает активно работать над другими проектами еще десятилетиями. Почему? Официально недостаточно данных, поврежденные участки, сложности интерпретации. Но есть проблема.
Позже другая исследовательница, доктор Дженнифер Уолш, все же завершит перевод неопубликованной части текста, и именно ее работа сделает историю по-настоящему пугающей, потому что вторая половина таблички описывает конкретное место на Марсе, не абстрактный мир богов, а регион с координатами, и название этого региона переводится как «Сидония». И вот тут начинается то, что официальная версия объяснить не может, потому что Сидония — это реальный регион Марса. Именно там находится знаменитое «Лицо на Марсе», сфотографированное орбитальным аппаратом «Викинг-1». Огромная формация, напоминающая человеческое лицо. Позже НАСА заявит, что это обычная гора и игра света. Более качественные снимки действительно показали природный рельеф. Но проблема не исчезла, потому что рядом с этим лицом находятся другие странные структуры. Геометрические образования, объекты, которые независимые исследователи десятилетиями называют городом, крепостью и пирамидами. Наука считает их естественными образованиями, но CBS 15295 будто описывает именно этот регион, и это невозможно. Шумеры не могли знать, как выглядит поверхность Марса. У них не было телескопов, не было спутников, не было орбитальных снимков. И все же текст говорит о комплексе сооружений в регионе, который тысячи лет спустя получит то же самое название. Совпадение? Может быть. Но дальше становится хуже, потому что табличка начинает описывать центральное сооружение города. Огромный шпиль или башню, под которой находится вход в нечто, названное проходом. Не порталом, не магическими вратами, а именно проходом. И язык снова становится пугающе техническим. Текст объясняет, что этот проход позволял перемещаться между Марсом и Землей без пересечения обычного пространства. Используется термин, который исследователи перевели как «соединяющая среда». И проблема в том, что шумерский язык здесь не звучит символически. Он звучит так, будто автор описывает технологический процесс, понятный его современникам. Как будто это была известная система. И это меняет все. Потому что если текст действительно подразумевает физическую инфраструктуру, то шумеры не воспринимали аннунаков как богов в религиозном смысле. Они описывали их как цивилизацию, с транспортом, с поселениями, с логистикой, с инженерией. И дальше табличка делает еще один шаг. Она указывает место на Земле, где находился второй конец прохода – Восточный Иран, район пустыни Лут, одно из самых негостеприимных мест на планете. Температура поверхности там достигает экстремальных значений. Некоторые спутниковые измерения показывали более 70 градусов Цельсия. Район практически необитаем, археологически изучен слабо, и именно туда, согласно расчетам Уолш, указывают координаты из таблички. Но есть одна проблема. На спутниковых снимках в этом регионе действительно существуют странные геологические структуры. Некоторые из них выглядят слишком правильными, слишком симметричными, настолько, что отдельные исследователи предполагали наличие скрытых под песком сооружений. И официального исследования почти не проводилось. Вот что особенно странно. Марс исследуют десятки лет, но Сидония никогда не становилась приоритетом для глубокой проверки подповерхностных структур. Да, ее фотографировали, да, снимки публиковали, но миссий, ориентированных именно на археологическую проверку региона, практически не было. С пустыней Лут похожая история. Минимум раскопок, минимум международного доступа, минимум обсуждений. Каждое отдельное объяснение звучит разумно: политика, логистика, научные приоритеты, ограниченность ресурсов. Но когда все эти случайности складываются вместе, появляется ощущение, что определенные вопросы просто никто не хочет задавать. И именно здесь видео становится действительно опасным, потому что CBS 15295 не заканчивается описанием туннеля. Текст утверждает, что марсианское поселение было не уничтожено, а законсервировано, запечатано, сохранено как резервная точка. Согласно переводу, аннунаки покинули Марс после внутреннего конфликта.
Часть Совета считала, что Земля подходит для долгосрочного проекта лучше, другая часть была против ухода. В тексте упоминаются конкретные имена – Энки, Ану, Нинхурсак, но особенно выделяется другое имя – Мардук, потому что именно он, по словам таблички, выступал против закрытия Марса. И это странно. Мардук позже станет центральной фигурой вавилонской религии. Его влияние резко возрастет уже после упадка шумерской цивилизации. Как будто его роль не исчезла вместе с другими богами. Совпадение? Может быть. Но табличка намекает, что после официального закрытия прохода активность могла продолжаться неофициально. И это уже совсем другой уровень истории. Потому что тогда возникает вопрос, был ли проход действительно закрыт полностью, или кто-то продолжал им пользоваться. Текст этого прямо не говорит, но оставляет намеки. Очень странные намеки. Например, табличка утверждает, что проход работал только при определенных астрономических выравниваниях между Землей и Марсом, как будто система зависела от циклов, возникающих через определенные промежутки времени. И это звучит невероятно современно. Слишком современно для бронзового века. Но есть еще одна деталь, которую почти никто не обсуждает. Финал текста. Потому что последние строки CBS 15295 выглядят не как хроника прошлого, а как сообщение будущему. Там говорится, что поселение на Ламу остается нетронутым, что проход запечатан, но не уничтожен, что однажды будущие поколения должны будут решить, открыть его снова или нет. И если перевод точен, шумеры будто ожидали, что мы однажды дойдем до этого уровня технологий, что мы увидим Марс, что мы найдем Сидонию, что мы начнем задавать вопросы. И самое тревожное, мы действительно начали. Современные спутники уже могут сканировать поверхность Марса с невероятным разрешением. Подповерхностные радары существуют, технологии глубокого анализа существуют, но ключевые зоны все еще не изучены так, как изучались бы любые другие подозрительные объекты на Земле. Почему? Если все это глупая фантазия, тогда проверка проще всего, но проверки нет. И это снова возвращает нас к главной проблеме. CBS 15295 существует. Это не интернет-легенда, не фейковый PDF, не видео с форумов. Это реальная шумерская табличка из музейного архива. Да, большинство выводов вокруг нее спорны. Да, многие исследователи отвергают подобные интерпретации. Да, никаких доказательств марсианского города нет. Но есть то, что официальная версия до сих пор не объяснила полностью. Почему древний текст описывает Марс так детально? Почему упоминается Сидония? Почему архитектурные описания совпадают с объектами, которые люди позже начали выделять на снимках НАСА? Почему документ использует технический язык вместо религиозного? И почему исследование таблички словно постоянно останавливалось на полпути? Но самое тревожное начинается, когда понимаешь одну вещь. Если даже малая часть текста правдива, тогда человечество никогда не было изолировано. Марс перестает быть мертвой планетой. Он становится закрытым объектом, законсервированной колонией, местом, которое не уничтожили, а оставили для лучших времен. И тогда возникает вопрос, который нельзя игнорировать. Что именно находится под Сидонией? И почему за десятки лет никто так и не попытался проверить это всерьез? Потому что если под поверхностью действительно есть структуры, тогда все, что мы знаем о древней истории человечества, меняется навсегда. А теперь самое жуткое. Табличка заканчивается не предупреждением, а выбором. Текст говорит, что будущая цивилизация сама решит, открыть проход или оставить его закрытым. И, возможно, этот момент уже приближается. Так что же это было? Древний миф или забытая история, которую никто не хочет проверять? Напишите в комментариях, верите ли вы, что шумеры знали о Марсе больше, чем должны были. Ставьте лайк, подписывайтесь, дальше будут еще более странные находки и тайны, которые официальная история не может объяснить.